Подбирая растения для своего тенистого сада, многим из нас хочется посадить не только декоративно-лиственные, но и цветущие многолетники. Если вы считаете, что выбор таких цветов невелик, то вы ошибаетесь. Существует довольно много стойких растений, которые способны цвести даже там, куда редко проникают лучи солнца. Эти цветы легко приспосабливаются к самым неблагоприятным, притененным местам, украшая сад своим эффектным цветением. Их можно смело высаживать под кронами деревьев и кустарников, в притенении стен построек или высоких заборов. Одной из самых популярных эффектно цветущих культур для тенистых мест является астильба. Это красивый травянистый многолетник, который выгодно смотрится не только за счет своих ярких, пышных соцветий, но и ажурной листвы. Есть сорта с красноватой, бордовой и более темной листвой, как, например, у астильбы Chocolate Sugar. Чтобы продлить летнее цветение астильбы, подберите разные растения. Есть раннецветущие сорта, которые зацветают в июне, среднецветущие и поздние. Их метельчатые соцветия распускаются в июле-августе. Вы также можете высадить кустики разной высоты. Низкорослые компактные астильбы выгодно смотрятся вдоль дорожек, спереди и по краю клумб и миксбордеров. Более высокие астильбы создадут эффектный ажурный фон и подойдут для декорирования стен и заборов, а также заднего плана цветников. Сочетая разные сорта по срокам цветения, окраски соцветий и размерам кроны, вы создадите яркие цветовые пятна в своем тенистом саду на все лето. Многообразие красок этого многолетника впечатляет. А стильбы бывают белой, розовой, ярко-красной, лилово-сиреневой и прочей раскраски. Пожалуй, только нет среди этого растения чисто синих и желтых цветов. Я решила специально показать фото синей астильбы, чтобы вы понимали, как с помощью программы Photoshop легко превратить фиолетово-лиловые оттенки соцветий в насыщенно синий цвет. Если вам попадется реклама с подобными нереальными сортами, знайте, что это всего лишь маркетинговая уловка. А вот следующее растение как раз наоборот имеет самые, что ни на есть солнечные цветы. И это при том, что оно произрастает в тени. Это увулярия крупноцветковая. Колокольчатые цветы этого многолетника очень освежают и осветляют участки в саду. Их длина около 7 сантиметров. Увулярия также отличается своей ланцетовидной, нежно-зеленой листвой. Растения предпочитают влажные, питательные почвы. Тяжелый глинистый грунт необходимо добавить песок. Увулярия хорошо растет под деревьями и крупными кустарниками. Высота ее кустиков составляет не более 50-70 сантиметров. Растение разрастается с помощью своего корневища, но не стоит бояться того, что оно захватит вашу территорию. Рост этого многолетника достаточно медленный. Цветение увулярия наступает в конце апреля в мае. Данный многолетник довольно простой в уходе и зимостойкий. Хорошо зимует под снежным покровом. Его природный ареал – смешанные леса Северной Америки, где растение разрастается под кронами деревьев, с годами наращивая эффектные красочные поляны. Своими яркими живописными пятнами увулярия крупноцветковая создаст солнечные островки в вашем тенистом саду. Еще более привлекательный цветок, который хорошо растет в притенении, это триллиум. Растение не только декоративное, но и достаточно выносливое. Несмотря на свою редкую красоту, красавец триллиум мало подвержен болезням и хорошо зимует без укрытия. Его зимостойкость составляет до минус 39 градусов. Высота кустика в пределах 50 сантиметров. Свое название растение получило за счет необычной тройчатой листвы. В зависимости от вида, листья триллиума могут иметь характерный пятнистый рисунок. Цветы бывают разных оттенков – белой, желтой, кремовой или темно-красной расцветки. Они существуют простой или махровой формы. Наибольшей популярностью у садоводов пользуется эффектный махровый триллиум сорта Flo Plena. Его цветение длится в мае-июне. Впечатляющие крупные цветы этого сорта существенно выделяются на фоне его компактной кроны. Их диаметр около 8-10 сантиметров. К тому же раскрываются они сразу по несколько штук, что смотрится очень эффектно. Цветение триллиума Flo Plena характеризуется сменой окраски. В начале раскрытия лепестки белые.
После они приобретают люк и розовинку и постепенно окрашиваясь в более насыщенный розовый цвет. Это растение украсит любой тенистый уголок сада и пополнит вашу коллекцию редких многолетников. К сожалению, триллиумы пока малоизвестные садоводам средней полосы. Отсюда и завышенная цена на эти растения. А вот следующий многолетник хорошо знаком и достаточно часто встречается в наших садах. Его полюбили за редкую красоту, неприхотливость и многообразие красок, а также способность цвести под ажурным пологом деревьев и кустарников. Это печеночница. Среди этого многолетника есть сорта с простыми и махровыми цветами. Печеночница любит рыхлую, питательную и в меру влажную почву. Со временем хорошо разрастается, образуя эффектные полянки из ярких цветов. Несмотря на нежный вид цветов и малый рост кустиков, которые высотой всего до 15 см, печеночница относится к стойким, неприхотливым первоцветам семейства лютиковые. Ее цветение наблюдается сразу после таяния снега в марте-апреле. Некоторые сорта цветут позже, с апреля по май. При благоприятных условиях цветение длится около месяца. Селекционеры смогли вывести много декоративных, крупноцветковых и махровых форм этого многолетника. Печеночницы хорошо размножаются делением и семенами. Зимуют под снегом без дополнительного укрытия, при том, что свои листья на зиму эти растения не сбрасывают, уходя под снежный покров темно-зелеными куртинами. Обратите внимание еще на одно интересное растение, которое пока еще редко встречается в наших садах. Это анимонелла василистниколистная. Данный многолетник, так же как и печеночница, принадлежит семейству лютиковые. Довольно неприхотливый и способен цвести в тенистых местах. Без проблем растет и зимует на территории климатических зон с 4 по 8. Высота кустиков около 25 см. Основная декоративность анимонеллы в период ее цветения, которое длится с апреля по май. При посадке в притененном месте в питательный грунт этот многолетник способен цвести примерно 2,5 месяца. А вот на солнечном расположении цветки отцветают гораздо раньше. Но и после того, как кустики отцветут, их украшает привлекательная ажурная листва. Название василистниколистная этот многолетник получил благодаря похожей на василисник форме листьев. Анимонелла любит питательные, гумусные, но легкие дренированные почвы. Хорошо приживается под ажурным пологом деревьев и не терпит прямые палящие лучи солнца. Хотя в полной тени кустики не станут столь обильно цвести. Для поддержания оптимальной влажности посадки этого многолетника лучше мульчировать. Анимонелла не терпит сухой и тяжелый грунт, ровно так же, как и болотистый. При посадке растения на открытых участках потребуется своевременный полив, особенно в период цветения. В основном же анимонеллу можно смело причислить к разряду самых неприхотливых и зимостойких многолетников, выращивание которых будет под силу даже неопытным цветоводам. С выращиванием этого эффектного растения у вас не возникнет проблем. Анимонелла устойчива к болезням и вредителям. Исключение – это частое переувлажнение почвы, отчего листья могут покрыться мучнистой росой или ржавчиной. Вид анимонеллы василистниколистной хорошо размножается делением корневища и семенами. Но последний способ не совсем подходит сортовым растениям, так как сеянцы часто вырастают с цветами, отличающимися своей формой и раскраской. Если вы до сих пор еще находитесь в раздумьях и не знаете, чем украсить тенистую территорию сада, обратите внимание на эти цветы. С помощью разных растений, многообразия их окрасок и видов, у вас получится создать неповторимые по красоте цветники даже в тени. Конечно, это лишь небольшая часть огромного списка теневыносливых многолетников. И я буду всем благодарна, кто предложит свои варианты цветов. Не забывайте подписываться на наш канал, чтобы всегда быть в курсе и не пропускать выход новых роликов. На нашем канале вы узнаете о самых неприхотливых, красивых и редких растениях для сада и выращивания в домашних условиях. А если это видео было вам хоть немного полезным, не забудьте, пожалуйста, поддержать нас своим лайком. И до новых встреч в нашем добром саду.